Два оттуда. Угу. Да. Вон три, вон четыре, вон пять, вон шесть. Это сломанное дерево. А. Даже можно, даже можно. Это оно сломанное, да. Даже можно. Нет, оно было подрезано, а потом сломано. А там он еще одно сломанное но я не знаю, имеет ли оно отношение к этому. Вот, но тоже сломанное. Там с той стороны посламывали еще сразу. Причем это вот то сломано сегодня. Ну вот это вот часть деревьев на а одном месте, там где, собственно говоря, они им мешают. Это, это это целенаправленно. Выкручивали. Выбирали. Честно. Я не знаю, что у нас здесь было. Пенек это был или, или этот это вот. Похоже, что оно раньше было Сломленный или срублены, или может они его и рубали. Вот акация. Ну это вот уже более-менее распустилось. Вот это вот ближайшая, от, да? Вот у а, акация. Вот да. у акация. Но просто это еще только-только распускается, а та уже распустилась. Разве больше разве, разве так вот. И все поубирали. Понимаете? И это не сегодня. что именно поубирали? Вот то, что одно единственное осталось. А? Следы своих да. преступлений. Я говорю сестре, она говорит, валя говорит, леса вырубывают, уничтожают. А ты говоришь, чтобы они пожалели саженцы. Понимаете, очень много домов, очень много людей, это, людей с детьми. Вот. И все позанимали вот эти ганделы. Вот был один кусочек такой, что люди приходили любое время прибежит, покрывается, отдохнет, и дети тут игрались, а эти машины. Вообще нет ни зеленой зоны, ничего. Кто это за безобразие? А что мы можем сделать? Мы депутаты писали, обращались. Какому? Авраменко. Авраменко. Это раз. А во-вторых, нелегально попроводились летом с нашего дома под землей, под копы делают и попроводили И кто им разрешает, я вообще не знаю. Был один кусочек, где 10. Я говорю, каждый прибежит, сколько ему там час, два отдохнет. А сейчас же нигде нельзя подойти. Везде эти ганделы и машины. Ну хорошо, ну пусть в других местах. Ну же это озеро Радужное, это же зона отдыха.